В этом году Международная кинологическая федерация приняла решение о признании казахского тазы официальной породой собак и закрепила статус Казахстана как держателя стандарта породы. Когда-то тазы спасали целые аулы от голода и до сих пор приносят огромную пользу людям. Например, тазы помогают детям с нарушением ментального здоровья, также экспериментально используют ее в пограничной службе. Однако эксперты, опытные заводчики подчеркивают, что тазы нужен особый подход в питании, содержании, отношении. Моя коллега Ботагос Айджанова всю неделю изучала эту редкую породу собак